Всем здравствуйте! Сегодня у нас на обзоре вот такая вот маленькая посылочка. Сразу предупреждение, что хрупкая, будь осторожен. И давайте посмотрим, что это. Подсвечник костер от компании Stone Tile. Кто смотрел мое предыдущее видео, вернее их было 10, я распаковывал славянских богов, и для того, чтобы сделать мне общее видео, скажем так, подытожить, мне необходим был один товар, который я сегодня получил. И вот благодаря ему я хочу сделать композицию полной. Так, интересно, вот так вот как-то запаковано. И сейчас будем пытаться раскрыть. Впервые сталкиваюсь с таким, что не знаю даже откуда начать. Давайте. Итак. Мы достали. Видим подарочек. Всегда приятно получать подарочки. Давайте, наверное, сейчас я надену перчатки и расскажу вам по поводу подарка. Опять же, прибегаем мы к аналитике моих 10 распаковок от компании Stone Tile. И мы там видели, что из 10 коробочек у нас попалось 2 подарка. В том числе такая вот кошельковая мышь, которая у меня находится и здесь. Очень приятно. Всегда приятно, что бонусы есть. Иногда этот бонус просто какая-то мелочь, иногда это реально начало собирания какой-то коллекции или вообще знак внимания продавца по отношению к покупателю. Вот такая вот, мы уже знаем, это кошельковая мышь, такая миниатюрная. Изделие мраморная крошка. Такое вот пожелание: везения, ярких событий, добра, оптимизма и счастья. Прошлое у нас пожелание было немножко другим. И, как всегда, вот кошельковая мышь для привлечения денег. Это мы уже знаем. Чтобы снять мне итоговое видео про славянских богов, мне необходим такой вот, скажем, аксессуар. Потому что как бы картинка будет неполная, если мы снимем просто обзор на все 10 славянских богов, которые я приобрел без этой вот вещи. Итак, что это у нас? Это у нас подсвечник костер, еще раз повторюсь, от торговой марки Stone Tile. И таким вот образом он символизирует домашний очаг, что очень приятно у нас, скажем так, тоже как определенный бонус. Это у нас такая вот ароматическая маленькая свеча. Вот, это тоже приятно. И самое главное, такой вот очаг. Он по весу у нас 80 грамм. И по высоте в самой наивысшей точке вот здесь 3 сантиметра. Изделие мраморная крошка и указан цвет серый. Также производитель сразу предупреждает покупателя о том, что если товар он будет немножко темнее, либо светлее, это не значит, что это брак, просто
Мраморная крошка, из которой сделан данный товар, является натуральным камнем. И в зависимости от того, какой цвет, либо наличие каких-то серых или черных точек, не означает, что фигура имеет брак. Просто это особенность отлития материала из мраморной крошки. Страна производства Россия. Вот такое вот у нас приобретение. Теперь композиция у меня будет полная. Мы снимем общее видео, используя данный аксессуар. Такое вот приобретение. Даже не используя его именно со славянскими богами, а просто используя его индивидуально как такой вот подсвечник. Это такой, скажем, интересный, креативный элемент декора. И приятно даже вот в тишине, скажем так, посидеть под данную свечку, просто подумать. Интересные вещи вообще у нас производятся. Всем спасибо большое за внимание. До новых встреч. До свидания. И обязательно ждите итоговое видео, где мы соберем всех славянских богов в пантеоне около очага.